Две топ-биржи, которыми пользуются, ну, наверное, чуть ли не каждая из вас. И я сам через них прошел. Торговал сначала больше года на бирже Binance, затем перешел на биржу Bybit уже как год тут. Другими словами, у меня есть что тебе рассказать. Чем Bybit лучше от Binance, а чем проигрывает. Этот ролик важен для тех, кто практик, либо подбирает себе биржу, чтобы стать на рельсы начинающего трейдера. Некоторые фишки, проблемы этих бирж тебе никто не расскажет, а ненаблюдатель расскажет. Здорово, сам ненаблюдатель. Погнали! Это биржа Binance. Это биржа Bybit. Binance. Bybit. Binance. Bybit. Называется «Найди 10 отличий». Сравнивать две эти биржи будем, для начала издалека, постепенно входя в саму практику, что конкретно мешает трейдить, какие косяки есть и так дальше. Я в интернете нашел симпатичную статью сравнения двух этих бирж. Статья относительно новая, февраль 23 года, буквально месяц ей. Начнем с нее, а дальше я уже поделюсь чисто своей практикой, чтобы у вас картинка сложилась полностью. Погнали сравнивать. Раунд 1. Bybit был создан и основан в 2018 году, Binance на годик старше, с 2017 года уже работает. А вот это интереснее, где находится главный офис. У Bybit находится в Сингапуре, у Binance находится на Каймановых островах. Основателя Bybit зовут Бен Джоу, Binance Чанпен Джоу. Еще многие называют его Сизой или просто CZ. Binance за короткий промежуток времени стала биржей номер 1 в мире по объему торгов и количеству пользователей. До сегодняшнего дня он занимает первое место. Это, конечно, круто, мощно, сильно, но это и есть минус. Охренительно крутой и супер-пупер важный для самого обычного трейдера. Я дальше расскажу, почему это большой минус, то что очень много пользователей и очень большие обороты. Учитывая же время основания и опыт команды на крипторынке, Bybit и Binance находятся на одном уровне. Следовательно, раунд 1 это ничья. В целом, да, я вам показывал, да, в начале вообще там хрен пойми, какой из них, визуальная картинка, вообще хрен пойми, какая из них Binance, какой Bybit. Те, которые уже давно юзают их, конечно же, сразу увидят. Следующий раунд, сравниваем функции и криптотокены. Да, здесь, конечно, Bybit реально проигрывает. У Bybit 341 токен, который можно трейдить, торговать. У Binance же 1676. Это разница в дофига раз больше. Binance тут реально круче. Подтверждаю, очень часто, когда ты хочешь на Bybit зайти куда-то в сделку, а монеты этой просто нету. Она есть на Binance, но на Bybit ее нету. Суточный объем, суточный оборот 460 миллионов баксов у Bybit и просто нереальные 12,5 миллиардов долларов оборота у Binance. Представляете, сколько они на комиссии зарабатывают? Но это на спот, чтобы вы понимали, да? То есть это не деривативы, это не фьючерсы, это не лонг-шорт, это чисто спот. А вот дальше рынок производных активов, это вот эти вот лонги, шорты и деривативы. Вот здесь уже да, здесь 112 пар токенов у Bybit и 200, все равно почти в 2 раза больше у Binance. Тут как ни крути, Binance все равно круче и больше у него разных вариантов, куда можно зайти. Объем же 10,5 миллиардов у Bybit и 50 миллиардов объемов у Binance. У Bybit 5 миллионов пользователей, у Binance 28,6, что почти в 6 раз больше пользователей. Другие особенности. В плане разных фишек, разных каких-то приложух, именно встроенных в саму биржу, либо это приложение на телефоне. У Bybit копировать торговлю можно, то есть это копи-трейдинг. Он есть как и на Binance, так и на Bybit.
токены с кредитным плечом, криптосбережения, торговля, площадка NFT и P2P трейдинг. Стандартный набор. У Binance же торговля сетчатыми ботами, это тот же, там есть свои боты. Что у Bybit, что у Binance есть тоже свои боты. Они обрубленные, у них мало функций, но они есть. Также P2P трейдинг, карта. Ну да, вот, здесь это, конечно, круче. У них есть своя карта Binance Visa. Криптокредиты, приложение Binance Pay, торговая площадка NFT. Да, тут Bybit, конечно, немножко как бы подзапаздывает. Доступно ли в США? Bybit недоступен. Binance же, тот, который мы знаем, Binance, он тоже недоступен, потому что для юрисдикции США, для Америки есть другой Binance. Binance.us. Это альтернатива. То есть это как та же самая контора, но только по лицензиям и правилам, которые к США подходят, чтобы там можно было эту биржу открыть. Я живу в Украине, и мне, например, доступа до Binance US нету. То же самое, как у пользователей США, у них нету доступа к нашей бирже Binance. Собственный токен есть у Bybit, он называется BIT, у Binance есть BNB, который на сегодня уже стоит чуть ли не $340. KYC, на самом деле тут написано не требуется, у Bybit не требует для вывода до 2 биткоинов в день. Насколько я помню, когда я регистрировался, чтобы что-то вообще сделать, чтобы хотя бы даже через P2P продать или купить баксы, нужно пройти KYC. Хотя бы первый уровень, это когда ты паспорт, вот эти вот, короче, документы там или на права, фотку скидываешь. Вот эти вот штуки нужно проходить, потому что здесь строго 18+. Следующее интересное сравнение — это поддержка фиата в Bybit и Binance. Фиат — это деньги. Это вот в данном случае в моей стране это гривны. Насколько я знаю, уже ни Binance, ни Bybit не поддерживает ни ввод гривны с карты, ни вывод. То есть можно использовать только P2P торговлю. Напрямую покупаешь у человека, например, тебе нужно купить там 100 USDT, да, $100. Там специально есть схема, это отдельная тема, не буду об этом рассказывать. Ну, короче, есть возможность, но только с помощью P2P. По сути, эти вот громкие сообщения о том, что все, нельзя вводить доллары, гривну теперь вообще нельзя вводить в эти биржи. Пофиг, вот просто вот пофиг, потому что никто этим не пользуется. Я первые разы, когда я только знакомился с биржей Binance, я заводил, да, по стандарту. Когда ты просто через карточку такой вот, весь такой счастливый с виза, такой, ох, а заведу-ка я первые $10. А $10 это тогда было 280 гривен. Ах, есть у меня! Так, хорошо, номер ввел, в Binance закинул гривны, пошел на рынок, купил USDT. Это были мои такие вот первые. Сейчас же это только P2P торговля. Это буквально так клац-клац, и у тебя уже USDT, твое количество, которое тебе надо, у тебя они уже в кармане. Все. Ну, то есть на аккаунте. Или бац-бац, USDT ты уже продал, и у тебя уже на твоей карте находится гривны. Поддержка фиат, по сути, она даже нафиг не нужна. О, вот это интересней. Структура сборов. То есть комиссия, по которой ты покупаешь или продаешь. Вот это как раз важное. Торговый сбор. Комиссия за торговлю. 0,1% у Bybit, 0,1% Binance. Ты купил, 0,1% комиссию отдал. Ты продал, 0,1% комиссию снова отдал. Каждое движение это комса. Вот что важно. На спотовой торговле обычная, да, это 0,01% комиссии. У Binance 0,01 тоже процент комиссии за сборщика. На самом деле не так. Bybit просто делает иногда разные всякие фишки, типа какие-то, ну, допустим, там целый квартал ты не платишь комиссию. Или, например, зарегистрируйся в течение там месяца, и у тебя вообще не будет комиссии на спотовой торговле. Есть такая штука у Bybit, и насколько я знаю, на споте Bybit комсы нету. Ты покупаешь с нулячей комиссией. В Binance такого нету. В Binance там, чтобы у тебя была комиссия меньше, ты должен держать у себя их токен. Токен Binance BNB, если ты его держишь у себя в аккаунте, там в каком-то количестве, у тебя будет комиссия меньше на минус 25%. По сути, она и так мизерная. Но, конечно, если ты используешь там $1000, $3000, $5000, то ты уже комиссию эту ощущаешь. Когда ты, вот сейчас внимательно послушай, когда ты, допустим, фьючерсная у тебя сделка, если ты заходишь там лонг или шорт, неважно, если ты заходишь по рынку,
ты отдаешь одну комиссию, зачастую она больше. Когда ты ставишь лимитный ордер, да, или отложенный ордер, что это значит? Когда ты, вот, допустим, вот цена сейчас здесь, да, а ты готов шартануть отсюда. И ты сюда ставишь лимитный ордер. Выставил здесь заявку, и все, и ушел заниматься своими делами. И когда цена подходит к этой твоей вот цене, да, к твоей заявке, она бам, срабатывает, и ты уже в сделке. Это называется лимитный ордер. Лимитка. И вот эти вот лимитки, они комиссию берут меньше. Почему? Потому что ты, когда ставишь лимитный ордер, лонг, шорт, не по рынку заходишь, ты таким образом создаешь ликвидность, которая, то есть ты, грубо говоря, деньги отдаешь уже в стакан. Из-за того, что ты это делаешь, комиссию ты платишь немножко меньше, чем если бы ты зашел по рынку. Это вам такой вот лайфхак. Я об этом, честно, не знал, буквально вот случайно. Надеюсь, тебе такая штука поможет. Ну и вот как бы уже итог раундов от автора данной статьи. Насколько мы понимаем, победителем этого матча является Binance. Это полезный обмен, который предоставляет большинство услуг, доступных в отрасли. Ла-ла-ла, это все класс, но это все на самом деле поверхностно. Это просто информация, которая хорошо бы знать, да, чтобы можно было отличать. Но сейчас я вам расскажу несколько важнейших, даже это будет даже не плюсов, это будет скорее минусов. Это минусы, которые меня заставили и подтолкнули уйти с Binance, перейти на Bybit. И вот есть несколько огромнейших проблем. Сейчас я тебе о них расскажу. Хочу тебе кое-что показать. Только не пугайся. Это сделки бота Veles у моей девушки. У меня была похожая ситуация, страшное зрелище. А вот что она сказала по этому поводу. Ну, немножко страха. И все. Так пофиг. Я ж вообще не слежу за этим. За Велесом. Все равно все сделки в плюс закрылись. Все равно все сделки закрылись в плюс. Так и есть. Несмотря на этот стресс-тест, бот Veles справился и закрылся плюсом. Кстати, у моей девушки Ксю завтра день рождения. Давайте напишем ей в комментариях с днем рождения. Думаю, ей будет приятно. Так к чему это все? Я использую торгового бота Veles Finance уже 3 месяца. Да, он принес мне уже 3x к моему депозиту. Было $200, по итогу уже 600, даже 677. Но даже несмотря на это все, на этот весь позитив, это трейдинг. Может произойти все, что угодно. Потому я и положил всего лишь $200 что мега малая часть от всех моих средств. Хотя я все равно все реинвестирую, добавляю новых ботов и увеличиваю профит. Был в день профит примерно $2-5 в среднем, сегодня же это $10-15 в день в среднем. Veles Finance трейдит сам и зарабатывает тебе прибыль, когда ты спишь, ешь или играешь в CSGO или Dota. Твоя же задача следить за свободным депозитом, позиции и в случае сильной просадки, возможно, докинуть средств для поддержки твоей позиции, чтобы по итогу сделки все равно закрылись плюсом. Я оставлю ссылку в описании на видео, где я от А до Я разобрал регистрацию, настройку робота Veles, подводные камни. В общем, переходи, тестируй, пускай эти боты работают вместо нас. Сейчас будет такой момент, вам будет казаться, что я буду топить Binance. С одной стороны, да, наверное, это так будет выглядеть, но я буду просто рассказывать чисто свое, чисто по факту, потому что я лично столкнулся с этими проблемами, которые просто в тупую мешают нормально, спокойно трейдить. Убираем весь функционал, ну скажем, лишний, не лишний, наверное, многие на этом зарабатывают, я лично не знаю кто, я знаю, что просто обычный трейдер, он трейдит, да, он берет лонг или шорт, выбирает плечо, зашел в сделку, лимитку поставил, либо по рынку.
Вот как бы это самый максимально чаще всего функционал, который использует самый обыкновенный трейдер. Я тоже не исключение. Я не знаю те миллион разных функций, которые включает в себя Binance. Они есть, я их не использую, они, возможно, наверное, очень нужны. Попробую сейчас тебе рассказать. Одна из важнейших причин, по которых я ушел с Binance и дал свое предпочтение Bybit, касается именно конкретно фьючерсной сделки. Любой сделки. Помните, мы говорили о том, что в Binance до хрена людей, миллионы людей, миллиарды оборотов. Это есть минус. Сейчас я постараюсь объяснить, как этот минус выглядит. Допустим, я хочу зайти в сделку. Это сейчас платформа Binance. Вот, я зашел в лонг. Я поставил на то, что биткоин пойдет сейчас вверх. При этом я использую стоп-лосс. Стоп-лосс, чтобы обезопасить себя и сократить свои убытки. То есть ты знаешь, где у тебя, сколько ты потеряешь. Если цена пойдет не в твою сторону, ты знаешь свой убыток. Вот представь, что я сейчас вот на Binance поставил в лонг и жду, что цена пойдет вверх. При этом стоп-лосс у меня вот здесь я выставил. Все, и цена себе двигается не в мою сторону. А теперь внимание, что может произойти. Вот такая штука. Происходит так называемый сквиз. Это когда цена очень-очень быстро проходит какое-то определенное расстояние. Что произойдет в случае Binance? Когда происходит вот такая штука, из-за большого количества людей, заявок, сделок, оборотов, денег, твоя сделка, до нее просто не дойдет очередь. Вот здесь должна была сделка твоя закрыться, и твой убыток зафиксирован. Здесь, смотрите, такое уже было, да, уже не раз такое было. И, в принципе, цена на крипте, она как бы любой актив, какой не возьмешь, она имеет сквизы. Это вылеты вверх быстрые и вылеты вниз. Так вот, твоя заявка, которая, да, вот стоп-лосс, она просто не срабатывает. Из-за того, что до хрена людей в каждую секунду принимает участие на любой на любой криптопаре, тебя просто вот здесь вот вынесло в ликвидацию. Что такое ликвидация? Это когда ты теряешь полностью все свои деньги в сделке. Вот я, допустим, зашел на $50. Здесь бы, если бы мой стоп-лосс работал, я потерял бы 10%. А так как это Binance, очередь до меня, до моей сделки не дошло, мой стоп-лосс не сработал, произошло проскальзывание и меня ликвидировало в минус 100%. Это огромнейший минус, который я задолбался. Вот этот косяк биржи, я не знаю, но он просто, это ужасно. Это реально ужасно. Бывает другой вариант. Ты, допустим, хочешь поставить лимитный ордер или отложенный ордер. Я вот здесь вот поставил себе лимитный ордер в лонг. То есть, если цена сюда доходит, моя сделка включается, и я уже в рынке. Binance имеет ту же самую проблему. Тенью свечи бах, дотрагивается и очень быстро улетает обратно. И все, и там и полетело вверх. А ты заходишь, смотришь, подожди, а чё я не в сделке? У меня здесь лимитный ордер был. А потому что очередь до тебя не дошла. Все, ты не в сделке, ты провтыкал. Твоя прибыль, ну вот все, тебя не взяло. Все то, что я сейчас вот это назвал, в Байбите этих проблем нету, потому что там народу намного меньше, там заявок намного меньше. Еще одна практическая такая проблема, так называемый ADL. Я даже целый отдельный ролик создал по поводу ADL. В конце этого ролика сделаю так, чтобы высветились самые интересные ролики, о которых я упоминал в этом ролике. ADL — это такая штука, которая закроет твою позицию, когда у тебя идет классный плюс. Я с этим сталкивался тоже не один раз. С 10-м плечом у тебя уже там плюс, не знаю, 80% по сделке идет. Все охренительно. Ты такой, ну отлично, у меня как раз take profit стоит где-то там на плюс 120%. Мне еще надо подождать, да, допустим, такой вариант. А твой ADL показывает красные полоски. Это значит, что вот-вот твоя позиция просто закроется. Бирже не важно, что у тебя твой take profit стоит еще выше. Она у тебя закроет сейчас эту сделку. У Bybit тоже есть ADL, но я за больше чем год ни разу не столкнулся с проблемой ADL на Bybit. ADL — это проблема, опять же, большого количества народу на бирже. В
принципе, абсолютно капец как идентичное. Даже расположение всех, ну, наверное, специально так делали, чтобы биржи друг от друга не отличались, чтобы проще было переходить. Потому что визуально все просто идентичное. Графики, подстройка, стакан, то же самое, даже в том же месте находится. Bybit, конечно же, абсолютно для меня выигрывает как бы по фьючерсной торговле, если это деривативы, если это плечи, абсолютно выигрывает. Потому что если ты поставил стоп-лосс, он там сработает. Если ты поставил какой-то там take profit или лимитный ордер, он сработает, потому что цена дойдет, если она дойдет, конечно. Обязательно, что бы ты для себя не выбрал, Binance или Bybit, обращай внимание на графики. Это может быть биткоин, что там, но цена будет на чуть-чуть отличаться. Если там ты заходишь в сделку, то может сыграть роль даже самый маленький 0,01% движения. На Binance он дошел, на Bybit, допустим, не дошел. Или наоборот, Bybit вальнул сильно движение вверх, а Binance тоже вальнул, но не так сильно. Графики разных бирж, они отличаются. Вот график, например, Bybit, вот сверху здесь пишет. Если ты работаешь на фьючах, допустим, на Bybit, обрати внимание, чтобы все твои графики, которые ты смотришь на TradingView, чтобы они были байбитовские. Не то, что ты строишь на Binance графики, да, а потом пытаешься на Bybit трейдить. Потом смотришь на график TradingView, блин, тут цена еще не была, а у тебя уже сделка закрыла на Bybit, да, потому что графики разные. Я не говорю, что я не пользуюсь Binance. У меня две биржи, которые я конкретно часто юзаю, это Binance и Bybit. Binance у меня чисто для спота. Почему? Потому что там много разных монет. Но если мы берем фьючерсы, плечи, маржинальная торговля, лонг-шорт, это только Bybit. Только покупка, только хардкор. Биткоин собрался покорять новые вершины. Докуда будет рост? Насколько сильно этот рост будет? Об этом рассказал в прошлом своем ролике. А с вами был Ненаблюдатель. Покидоса.